Привет, девчонки, 10 плюс, до 80, может быть, чуть старше. И мальчишки, конечно же, куда же нам без вас. Я хочу поздравить нас всех с таким грандиозным событием. В моей жизни, в первую очередь, и в вашей тоже. С открытием, наконец-то, этого канала, к которому я шла, наверное, всю свою жизнь. И теперь могу смело заявить, что сегодня наш первый урок. Наш канал называется «Посиделки у камина» с Эльвирой. Я рада приветствовать вас всех. Меня зовут Эльвира. Я музыкант, профессиональный музыкант. Я педагог, тоже профессиональный, и художник. Эти три ипостаси соединились во мне как что-то такое классное, такое высокое, священное даже, можно сказать, где-то. И я вам предлагаю быть со мной, конечно же, подписаться на мой канал обязательно и никогда не пропускать ни одного видео нового, потому что я вам буду вещать о таких красивых вещах. Мы будем говорить на все темы абсолютно. О том, кто мы такие в этом мире, а зачем нам то, а зачем нам это. Где-то я буду говорить об источниках, таких как книги, потому что я заядлый книголюб, такая до ненормальности. Я очень люблю науку, я человек науки, я человек высокого творчества. И вы, я думаю, не пожалеете, если будете всегда со мной коротать вечера. Можно у камина, можно нет, это уж по вашему усмотрению. Но вам будет интересно. Потому что темы, которые мы будем затрагивать с вами, они будут касаться самой жизни. Где мы, что мы, когда мы, зачем мы. Может, где-то кулинарии даже, какие-то рецепты. Вы знаете, я очень искушенный человек во многих вещах, во многих сферах. И я вам всегда буду предлагать все самое лучшее. Потому что этот путь проделала я сама. Я всю жизнь выбираю все самое лучшее. Я откидываю, точнее, наверное, моя душа откидывает все, что не нужно в этой жизни, а дает все, что нужно. Поэтому я открываю вам душу специально для вас. Я буду служить вам. Служить в самом красивом смысле этого слова. Я хочу внести в вашу жизнь каждого из вас. Тебя, и тебя, и тебя, мой дорогой слушатель. Частичку своего сердца, частичку себя самой. Я хочу показать, насколько многогранна жизнь, насколько она прекрасна. Так как я сама и музыкант, и художник, и педагог, я прошла большой путь. Это мое становление моей личности. Вообще становление началось очень давно. И сейчас я не скажу, что я постигла все. Нет, я в процессе. И в процессе я буду еще долго. И, возможно, всю свою жизнь. Но для вас, мои дорогие, независимо от пола, независимо от возраста, я буду всегда полезна. Я буду вашим другом. Да-да-да. Я стану вашим, возможно, даже путеводителем по жизни где-то. Потому что где-то я психолог, где-то я философ, где-то я эзотерик, помимо моих таких основных специальностей, о которых я выше говорила. Я очень многогранна. И моя энергия жизни, она безумно красивая, она безумно такая впитывающая и такая дающая всем вам, для вас. Чтобы в ваших жизнях было больше счастья, больше любви, больше понимания, больше благополучия, больше абсолютно всего. И я постараюсь каждого из вас сделать хоть на чуть-чуть счастливее своим появлением, своим новым каналом на просторах Ютуба.
И каждая наша встреча, поверьте уж мне, это не просто разговор, это не просто слова. Это то, что сейчас руководит мной, мое желание дать вам часть своей души, часть своего сердца. Поэтому сегодня и навсегда я с вами. И не пропускайте ни одно мое видео, как я сказала. Будьте всегда со мной, будьте в центре всех событий, о которых я говорю. И я вам помогу, и буду помогать, можно сказать, некоторых даже вести за руку по жизни, чтобы сделать вашу жизнь красивее. Да и вообще лучше во всех сферах жизни. Потому что сфера здоровья, сфера денег – это еще не все. Есть очень много сфер нашей жизни, в которых нужно добиваться благополучия. Это нужно делать, в первую очередь, для вас. Чтобы вы понимали, а что же такое жизнь? Со всех ракурсов. Я очень, еще раз повторюсь, мощнейший источник вообще всего. Книги в помощь, да, я участник большого количества вебинаров, самых крутых спикеров, самых крутых тем у этих спикеров. Поэтому о жизни я знаю не понаслышке. И прошла очень многое в этой жизни. Поэтому у меня есть что вам дать, поверьте мне. Не пропускайте наше второе видео и подписывайтесь на мой канал. Пока-пока!